Вот. Подпорки уберутся. Вот такой франчик будет. Это такой не совсем обычный стандартный вариант. Обычно дымоход где-то рядом, так называемый коренной или металлический на топке стоит. Но тут уже подделаемся под то, что есть. Под подвешенную трубу, которая выведена на крышу. Здесь была печь. Решили сделать камин. Вот это получается опора будет той трубы, которая наверху, и одновременно шахта, по которой от топки будет подниматься горячий воздух. Сюда металлическая труба вставится. Где-нибудь здесь он будет выходить. Будут решетки. И там труба металлическая перейдет чисто в кирпичную кладку. Пока это шахта для горячего воздуха и опоры верхней трубы. Всем привет, вы на канале Улик. Продолжаем камин делать. Сейчас металлическую трубу соединим с кирпичной. Вот этот фланчик. Фланец с трубой. Переходим с круглой трубой. Немножко не так. Все, примерили трубу, чтобы не резать. Еще заряд кирпича надо положить. Добавим растворчика. Так. Вот этот вот кирпичик. Проверим уровень. Здесь добавим. Этот фланец первый раз разложил раствор, он тоньше. Не выделил много. Поэтому поправить приходится. Такая труба шестерик, чтобы 200-ю трубу внутрь положить, пошла. Потом перейдет на пятерик. Кирпичная труба пятерик. Хотя на втором этаже она вообще на четверик переходит. Так сделано.
значит, функции свои выполняла. так, это все равно зашьется гипсокартоном. Вот, а сейчас вот трубу поставим. Немножко на растворчик ее кланец. Потом подровняем. Как герметик печной, чтобы не высох. Уже плотно села, не хочет сниматься, поэтому я не буду. Вот так один. Два. Внутри вот так. Будет воздух выходить с шахты с этой. А сверху так. Все. Дальше кирпичная труба. И сверху она будет уже в кирпичный дымоход входить. Там эта шахта для горячего воздуха ниже фланца. От топки будет подниматься воздух горячий. А выше уже от этого фланца уже для дымовых газов. Здесь идет еще металлический дымоход. Здесь, кстати, горячий воздух будет. А вот он уже перешел на кирпичный. Через фланец соединился и все, и пошло. Вот такой каменчик получился. Чудесненький.
Нормально, да. Да, на втором этаже. Сейчас и Федька там будет спать. Вот, готовлю под подкраску. Подрезку сделал по углам. Вот здесь решили угол открыть правильно. Вот такой вот каминчик получился. Оригинальный. Наводим красоту.